И вот в чем основная проблема вот этих вот складных ножей, что как ни старайся, все равно туда что-то сразу попадает, и если нету воды, ручья поблизости, максимум, что я могу сделать, это вот так. И, конечно, в жаркую погоду все это начнет там портиться. Сейчас вот с цельнометаллическими ножами все совсем по-другому. Всем привет! В этом выпуске я хочу рассказать про такой охотничий костер. Понятно, что их существует самое великое множество, от самых простеньких до навороченных. Но этот мне нравится очень своей практичностью. Я его часто использую, потому что там все отработано до мелочей, и все идет в ход, и он очень такой экономичный и практичный. И знаете, тут, когда его используешь, не надо думать, там, чтобы тут сжечь, там, ходить какой-то хворост собирать, там, тащить все подряд. Знаете, как бывает там человек, когда не очень умеет разводить костер и не очень понимает, зачем он это делает. Он там разведет, потом опять ходит, там хворост собирает, и вот без конца он занят тем, что что-то таскает, то у него потухло, то не хватает этого дров, то слишком сильный огонь развел. Здесь такого не происходит, потому что это уже такая схема. Когда нужны угли, там для готовки или еще чего-то, очень хорошо шишки использовать. Не обязательно куски каких-то деревяшек. И вот в таких охотничьих куртках есть вот такие здоровенные карманы, это ягдаши, чтобы туда дичь складывать. Но их можно использовать для переноски чего-то такого объемного. Он удобен тем, что это для такого вот временного лагеря охотников хороший он очень. Не очень он подходит для ночевки в каких-то очень серьезных отрицательных температурах, там где-то там, не знаю, там во время глухозимья в тайге. Это не очень подходит. Это больше для вот такого вот именно охотничьего сезона, там весной, осенью и там в средней полосе России. Основная идея заключается в том, что нам нужно лишь только одно такое не толстое бревно, которое мы можем срубить, там даже, не знаю, руками свалить, либо сломать там между деревьев. Но если есть топор или пила, то вообще замечательно. И никаких проблем не будет. Мы берем такое бревно, обрубаем с него ветки, они тоже нам понадобятся. Весь этот хворост тоже понадобится. Вообще твердые древесины, твердые породы дерева дают лучше всего угли, там вот типа, допустим, яблони, там, не знаю, там ясеня, дуба. Но не всегда такой найдешь, чаще всего используют у нас обычно сосну, либо елку. То, что я здесь нашел, это такая узловатая, сучковатая елка, очень прочная. Это, конечно, не лучший вариант, но то, что есть. В принципе, это не особо важно. Берем такое бревно, разрубаем его наполовину, и чтобы у нас получилось два бревна, каждая длиной примерно в рост человека. Они нужны именно длинные, потому что в этом вся заключается концепция, что мы сразу получаем такое большое рабочее место для готовки в дикой местности. И это, как, знаете, такое кухня для шеф-повара такая. Получается такая, она должна быть такая длинная, чтобы у нас там были разные комфорки с разной степенью жара. Там, где будет гореть огонь, он служит для освещения, для быстрого кипячения воды. Там, где есть угли, мы можем их закидать, регулировать жар тем, что кидать туда какую-то труху, там, либо куски какой-то влажной коры, чтобы жар там был такой
умеренный, потому что понятно, что вся туристическая посуда, она такая тонкостенная, и всегда есть риск продукт на ней испортить. Вообще, я вот в своей практике часто встречал людей, и вместе мы ходили в походы там, на охоту, вот даже с опытными такими таежниками, там, которые там черт знает что в жизни прошли, но я часто замечал то, что люди портили и продукты, и нервы себе тем, что пытались приготовить там какой-то кусок мяса, пожарить на таком бушующем огне. В лучшем случае они его там как-то пересушивали или пережаривали, но в худшем вообще бывало там портили себе и еду, и нервы. И все это происходит потому, что народ просто не парится по этому поводу. И нету такой базовых таких знаний по тому, как надо готовить. В общем, понятно, что даже у нас дома, когда у нас есть в наличии там и плита, и все условия для того, чтобы классно готовить, там и посуда, не все умеют хорошо готовить. Это тоже такая своего рода наука. То в дикой местности, в лесу это все усугубляется тем, что у нас нету еще вот тех условий, той классной посуды и хорошей плиты, чтобы регулировать жар и готовить там как-то по рецепту. Здесь очень много приходится как-то импровизировать, и чтобы вот этой импровизации ненужной было меньше, существует вот такой костер. И он делается так, что мы кладем эти два бревна практически параллельно. Ну, одна часть их поближе находится, другая часть пошире. Нужно для того, чтобы регулировать жар и чтобы все это мгновенно там и одинаково не загорелось. Первые концы этих бревен мы примерно там на расстоянии где-то, не знаю, 10-15 сантиметров сдвигаем, так, чтобы можно было ставить какие-то сковородки, там, чайники. Другие концы мы раздвигаем чуть пошире, там, допустим, сантиметров на 20 примерно. Там. Дальше мы посередине кладем перпендикулярно этому какие-то мелкие сухие веточки, там труд, все, что у нас есть. С боков мы кладем здоровенные такие, примерно толщиной с руку, какие-нибудь там, не знаю, сырые ветки. Они нужны, чтобы служить опорой, для того, чтобы мы еще сверху них положили вот уже параллельно вот этим бревнам длинные вот эти вот обрубки веток с той же сушины. Все это поджигаем, и очень быстро, там минут через 15 все это попадает, все эти угли небольшие попадают между этих бревен. И дальше нам нужны еще очень большие угли, чтобы это все так, жар был сильный, это было надолго. Можно еще туда сверху там шишек покидать, либо какие-то крупные такие обрубки деревяшек, чтобы из них уже такие мощные угли получались. Но это опять-таки, если нам нужно именно очень много этих углей и долгий жар. Обычно для какой-то такой быстрой готовки этого не требуется. Ну и вот, дальше получается что у нас получается две такие опоры для посуды, там, для чайников, для сковородок. И вот это вот горение, которое между этими бревнами происходит, мы регулируем. Часть ее служит для того, чтобы освещать пространство, то есть чтобы экономить электричество там, или фонариком, если мы не хотим включать, то мы просто, допустим, правую часть этих бревен оставляем горящими и туда еще кидаем какой-нибудь хворост. На открытом огне очень удобно кипятить воду. Это самый быстрый способ. Там, где есть угли, поскольку вся туристическая посуда очень тонкостенная, и всегда есть риск, то, что у нас продукты там подгорят, если мы начнем на открытом огне там, или на очень жарких углях готовить, то мы регулируем температуру между этих бревен так, как вот на комфорках там у нас дома, но если дома мы там рычаг крутим, то здесь мы просто можем там какой-нибудь трухи взять и сверху эти угли засыпать. Либо часть углей сдвинуть как-то там. То есть есть много вариантов, чтобы получить тот жар, который нам нужен. И вот в этом очень большое удобство такого костра. Вдобавок, после того, когда мы приготовили ужин, там пожарили какое-то мясо, там можно еще посидеть долго у костра, там пообщаться. И когда уже отходим ко сну, можно какую-то там ночную древесину сверху накидать и
проснувшись утром, мы еще получим угли, чтобы приготовить завтрак. Вот этим, на мой взгляд, очень этот костер удобен. Пишите в комментариях, какими кострами вы пользуетесь, что думаете об этом. Спасибо за внимание и до новых встреч.